прибежала. Привет, привет, мой котик. Кто там лежит? Кто? Даша, а что ты делаешь? Ну, я играю в мячиков. Это что ты им сделала? Это я домиком сделала. Лесной. Они в лесу, да? Да, это вот лисичка и зайчик. Еще питомчики есть. Есть домик у энчантиков Да, да. пластмассовый, лесной, да? Да. А у нас настоящий лесной домик. Да. Пластмассовый есть. Я на него денежки собираю. Есть еще кафе. Ферма самая дорогая. А хочется. А А вот мы дорогая? в лесу гуляем. Да. Собираем грибы. Только мы уже устали Да. и отдыхаем. А, тут в лесу волки есть тоже. Конечно, есть лесоволки. Забыла. У меня же есть вот такая девочка волк. Волк. И вот волчонок. Тут вот еще могут некоторые быть энчантики вот с такими вот штучками. Это вот зачем такие штучки? Вот чтобы вот делаешь так энчантику руку. И здесь на эту штучку вот так вот. Одеваешь. Да, одевать. О. У меня еще вот у Маши, вот моя сестричка, ее зовут Маша, а я Даша. У нее скоро будет день рождения и новый энчантик. О, прикольно, есть. Да, мы дарим Маше нужные вещи. Да. Энчантимусы. Маша не играет ими, но мы ей подарим, да, Даша? Даша, ты нашла грибы? Покажи. О, папа, тут целую полянку, да, действительно. Раз, два, три. И маленькие. Ничего себе. Вот раз, два. А вот еще вот. Где? Вот. Аккуратно, не да-да-да-да. наступи. Класс. Вот бери веточку. Мухоморики нам не Вот смотри, там маленькие эти поганочки. Да, похоже. Папа срежет сейчас, да? Их 6. 6, класс! Ура, 6 грибов! Целая корзина, класс. Сколько грибов? Много. А какие это грибочки? Это маслята. И белые здесь некоторые есть. Есть белые и гуслята, да, мы насобирали. Много